Здравствуйте, телезрителя. Еще есть такой вопрос. Смотрите, сегодня на другом спринтере 906 есть такая проблема. С правой стороны есть стук. Даже, может, если будете прислушиваться, то его даже иногда сейчас слышно. Такая проблемка. Проблема была в стойке. Стойку поменяли, она потекла. Это все, конечно, в прошлом уже все сделали. Поменяли опору, опору стойки самой. И появился какой-то стук. Есть люфт шаровой. Ход такой шаровой. Наверное, миллиметра 3. Может, где-то так. Потому что, у нас как бы дороги не дороги. И вот что я хотел спросить. Это может так стучать сама шарова? Если, конечно, это шарова, то это конец. Потому что сама шарова стоит тоже денежек. И в основном только хорошая. Потому что этот стук уже всю дорогу меня задолбал. Вот едешь вот сейчас по кочкам, не слышно стук. Если прислушаться, его слышно. За целый день развоза, башка вот такая просто. Если кто что знает, пишите. Хочу узнать, так сказать, поболее чего.